Ребята, с вами я, Черно, и мой брат Мент. Сегодня мы играем в 99 ночей. Честно, я в шоке, что я согласилась на эту авантюру. А вы в шоке? Конечно. Ну что, погнали играть, короче. Очень интересно. Что-то у меня просят вот... Зачем ты на пятерых? На пятерых? Да, зачем? Подожди, а куда нам надо? Ты возьми на двоих сделай, все. Создать лобби на двоих. Все. Так вам быстрее загрузится. Все, начали. Так, ну что, собственно говоря, вот она игра. Хоррор, который я в основном не люблю проходить. Для меня хоррор это всегда что-то нечто. И мне вообще страшно играть в такие игры. Поэтому я предпочитаю хорошие, добрые игры. Ну ладно. Мы уже кучу раз проходили подобное, поэтому думаю, мы справимся. Итак, надо нарубить побольше, да, чтобы сделать сразу третий костер. Так будет легче нам проходить игру. для начала, собственно говоря, мы так и сделаем. Только не сжигай, пожалуйста, саженцы. Из них вырастают же новые деревья. И из них можно сделать типа защиту для нашего как бы лагеря. Вроде как будто. Разве это называется лагерь? Ну, как бы да. Мне казалось, это просто называется как хоррор, там что-то такое. Почему так деревья долго рубятся? Потому что у нас старые топоры, надо новые. Есть еще мега топоры, они, видишь, большие деревья, они их рубят. Старые топоры, ой, ну мега топоры. Я пару раз проходил эту игру. Я играл в эти игры. Еще можно спринт нажать, и ты будешь очень быстро бегать. Ну, то, что спринт нажать, это я знаю. Почему-то у меня за 10 секунд рубится. У меня не очень долго рубится. У меня одно дерево, простите меня, рубится. Ну, очень долго. Просто кто-то играть не умеет. В смысле кто-то играть не умеет? Я только зашла в эту игру. Ты о чем? Естественно, я не умею играть в эту игру. Повезет, не повезет, повезло. Нафиг уголь. Пойдем. А что, из деревьев уголь выпадает? Нет. В колодце уголь лежал. А, А из угля уголь это считай за дерево. Первый костер. Магазин. Ты иди дальше дрова руби, а я пока буду костер расширять. главное далеко не уходить, потому что, скорее всего, скоро ночь, близко. Ну, возможно. Там вон волки. Пойдем туда? Нет. Они могут сожрать. Так, ага. Ночь приближается. Tonight, let's go. Так. Так. Ну, я рисковый парень, я буду отбегать, пока ночь будет. Если тебя сейчас убьют, Никит, то это будет ужас. Ой, я саженец сожгла. Зачем? Я не знаю. Я не О, чаю. я хороший нашел. Металл. Магазин. Так, надо забраться на вышку. Правда, мне надо станет лось. Гоните глаза. Он не лось, он олень. Для меня он лось. Он тотальный олень. Ага. Вот такая-то записка. Нам надо найти, короче, пропавшего ребенка, потому что если мы его не найдем, ну... Леворьер сюда. Я нашел пушечку. Так, патрончики взять. У меня есть 18 патронов и пуколка. Ну, олень, держись, я иду за тобой. По твою душу иду. Что-то какие-то, знаешь, здесь текстуры, ну, как бы... Нормально. ДБЖ. Нормальные текстуры. Не придирайся к тебе.
Просто, знаешь, это как-то очень странно, что... Я нашел 3 угля. Так, еще одна вышечка. Заберемся туда. Повезет, не повезет. Да? Возможно, здесь будет... Я охраняю костер. Зачем? Повезло. Я не знаю. Тебе фонарик взять? Возьми. Я пойду за удочкой схожу. Здесь есть удочки. D2. D2. Стой пока на месте. Я возле этого нахожусь. Ой, я монетки собрала какие-то. На тебе костер. Ты Фонарик где? я у костра тебе оставлю. Инфо 1. Нам надо найти пропавшего ребенка. Нам бы желательно сейчас костер 4 апнуть. Ибо все. Я нашел 10 досок. Сюда. Игра опять лагает. Опять вылетел. Да чтоб тебя, помелёк. Я вылетел. Капец, HD. Выживать. Ну, ребята, демократы. А для меня ты живой, смотри, ты... Ой. Ха-ха, твои бревна остались. Капец. Как так? Почему где-то вылетел игра? Что делать? Ну, что, получается, я сама выживаю? Да. Я могу тебя воскресить как-то? Нет. Ну, а если постараться? Нет, так нельзя. Интернет плохой. Он пишет Фьюра Да, что 100%. такое? Как это происходит? Я захожу через тебя, а у меня на обычный стене берет. Что нам можно сделать? Собирайте бревна, 20 бревна, сделать кровать. Нам надо... Вот и помер. Нет, Максим. Пойдем в лужу. Опять я зашел на обычный сервер. Has died. Что он пишет мне? Я что знаю. О, ты можешь меня воскресить, прикинь. Я вернулся, только я труп. Тебе надо найти аптечку. У нас какой костер я не вижу. На тебя и возродить меня. Положи меня в рюкзак, пожалуйста. Угу. И пойдем прямо. Нет, давай перейдем ночь. Хорошо. Фонарик. У нас есть теперь фонарик. Фонариком ты можешь отпугивать этих Оленя. оленя, да. Ты можешь, короче, иди, видишь, там пещера. Иди к пещере. Сейчас темно. И что? Иди в пещеру. Где пещера? Прямо. Куда? Где это я иду? Мне написано скип. Я же говорю, он там где-то жрет что-то. Иди прямо. Найс. Если он меня убьет. Ты фонариком в глаза посветишь, он от тебя станет. Направо. Направо это куда? В другую сторону. Блин. Осуждаю, ребят, мат. Так. Здесь была пещера. Пещера с Возможно, ты её ребенком. пробежала. Тебе нужно найти пещеру. И А давай переждем. Вот что-то мне прям как-то. Да, Ребят, ну простите меня. Вот со мной выживание, это называется... Давай переждем. Давай. Давай. Ну, в принципе, собственно говоря, что мы ожидали от меня. Выключи фонарик, он затратится. А, да? Чуть-чуть не добежал до костра. Ты почти выбросил. Поджарь мясо и съешь.
А я его сырой жрала. Зачем? Я не знаю. Оно тебя убивает. А так оно сытнее, и ты больше хапаешь. Все, ребят, начал Видишь там... Иди туда, Рикс, да. Куда ты бежишь? Куда? Вон, видишь? Вижу. Иди туда. Сюда? Да. Видишь сундук? Открой сундук. Сейчас что-то он не открывает. Ну, зажми кнопку. Сейчас, зажимаю. Что, это аптечка? Это револьвер. Тейк, а это тейк. Возьми патроны, возьми уголь и иди дальше обыскивай помещение. Ну, что у меня не берется. Сейчас, подожди секунду. Стоп. Туда? В этой же пещере? Там 4 угля. Вот я вижу тоже уголь. Сходи на вышки, там тоже, возможно, есть этот, как его, там 2 сундука я обыскал, и там, возможно, есть для тебя аптечка. Ты меня выкинешь из мешка и зажмешь кнопочку. Сейчас. Выкинь уголь. Беги на вышку теперь. Куда? Вон, видишь башни? Башни видишь? Нет. Во, все, увидела, да. Угу. Если я заберусь туда... Вон на горке, видишь сундук? Нет, где горка? Вон, Там волк. Да забей ты на волка, залезь на горку, открой сундук. Что, тут пусто. А, нет, топор. Топор, это отлично. Теперь заходи на вышку. Заберись на вышку. А, ну там фонарики вроде как есть, да? Нет, на этой, да, фонарики есть. Да тут ты там сундук был. Где? Ты что, пропустила? Вон, Вот на эту вышку? Да, залезь на эту вышку. А меня олень тут не найдет? Уж темнеет. Какой Если- темнеет? Это только утро. А, да? Только дай. Сейчас что-то у меня прям сейчас жестко. Угу. Open the door. Что там? Тут у меня какой-то кинжал. Кого? Кинжал какой-то. А, Найт наступает. Да я не могу его взять. Сейчас, секунду. Я реально не могу его взять. Кого? Кинжал вот этот. Какой кинжал? Да я не знаю, какая-то фигня. Еще. Забей на нее. Тебе нужна беленькая, это как его? Оленя фонариком отпугиваешь. Спускайся, иди дальше, ищи. Волки, они чуть дальше. Опа. Это опасные волки. Я знаю. Короче, там мальчик спрятан. Да. Опа. Сейчас кому-то жопу откусит. Мне? Да? А я огня. Я не увидел, кстати, оленя. По-моему, 3-й день. Сейчас придут какие-то разбойники. У меня есть новый топорик. А еще я хочу есть. Мне надо найти хавчик. Ну, он замечательно стоит. Где? Ладно. Ух ты. Еда сама ко мне пришла. Ёлки папа. Ты прям память. Еще ты можешь морковку есть. У меня с морковь есть. Где она? Просто вот. Давай, как нам саженцы посадить? Расти. Куда нажимать? Плант? Отойди чуть подальше. Он напишет can't plant. Он что-то не хочет.
Иди его дальше изучать, убей на эти сами. Сейчас, подожди, нам надо огонь подать, потому что... Так. И твой 4-й день. Сегодня вечером прибудут там разбойники. Так что иди пока ищи. Я голодная. Вон морковка, видишь, вторая. Убила? Да. Сырое мясо съела. Беги, ищи. Тебе надо найти что-то. Бандаж, желательно. Да. Прямо, иди тогда. Давай пойдем к этим. Вы это мальчика вы Как ты выспадешь одна? Одно там 10 волков, они тебя Смотри, загрызут. тут есть этот феечка. Ей надо 20 цветков дать. Вот там домик есть, иди в домик. Куда? В домик иди прямо. Куда прямо? Ты, вон, видишь, впереди домик. Иди в домик. Вижу. Там есть аптечка? Возможно. Я не знаю, если это в сундуке попадется. Там рандомно. Заходи. Open the door. Там уголечек. Так, заходи, открывай дверь. Опа. Ой, блин! Заходи его. Привет, пупсик. Все, отлично. Не стоит сырое мясо есть. Я его съел, ну. Заходи. Вон сундук. Открой сундук. Где он? Я не вижу. А, все, увидел. Вот это была птичка, пожалуйста. Что? Стрела. Что, покажи. Да та же, которая была. А в этих сундучках, в этих коробках что? Патроны, да? Это. О, дерево. Потом заберу. Как ты слышишь меня. Иди дальше ищи. Пойди прямо. Дальше в лес иди. Дальше в лес. Там будут еще какие-то здания. А в зданиях сундук вижу. Где? Прямо. Ой, в другую сторону. Назад. Назад развернись. Чуть-чуть левее. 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 Да развалины. Видишь? Впереди от тебя развалины. Не вижу. Там волки. Сможешь убить? МБ. Ну, если только по одному. Вот так вот, хоп, подходите, хоп, открываю. подожди секунду. Так, Сейчас я его, подожди, я одного сначала. Нет, иди к костру быстро. Иди к костру быстро. Тебя сейчас атакуют, и ты Ночь. О, боже, черт побери. подходи к костру. Это опасно. Залезь на какую-нибудь кучку, а лучше спрячься в доме. Впереди ночь, я подхилься чуть-чуть. Да куда я его не могу? Костру не смей. У меня заканчивается этот. Не смей. Сел. Не подходи к костру. Да там олень! Я сказал, не подходи к костру. МБ Надо я не сначала выжил. хилиться, а потом уже Я атаковать. голодная. Там 4 этих. А тут олень за мной ходит. Никто с тобой не ходит. Чисто. Вон он стоит. Он стоит, просто смотрит на свои детище. Просто жди, когда наступит утро, олень уйдет, ты чуть-чуть отхилишься и сможешь переждать эту ночь. Короче, ты отхилишься, тогда только можешь с револьвера пострелять по одному. Револьвер достань. И нажимай на эти. Фу, блин, я его выкинула. Тебя зарежут. Отходи! Отступай! Когда тебе говорят отступай? Зачем подставляться под топор? Первую кнопку нажми. Все. Ребят, ну это просто жесть. Сколько дней я выжила сама? 4. Ну а на этом все. Всем пока-пока.